И снова здравствуйте. Я рад приветствовать всех людей Дхармы, всех искренних ищущих. И рад продолжить нашу беседу, которую обещал вам, когда записывал предыдущее видео. Если вы помните, то в предыдущем видео мы говорили о 3 видах психики и о том, что такое психика. Мы говорили о том, что это совокупность 3 внутренних тел: ментального, эмоционально-чувственного и тела ощущений. Так вот, также мы коснулись темы, что душа, психо переводится, это подразумевается иногда совокупность этих 3 тел. А также я вам сказал, что наше понимание души немножечко отличается. И вот сегодня я хотел бы нашу беседу посвятить именно, что же такое душа в понимании нашего учения Freeway. Опять же, очень настоятельно вам рекомендую не искать подтверждения этих слов в других учениях, потому что это наша трактовка, и, возможно, она отличается от других трактовок. Так вот, когда сознание, индивидуальное сознание, повреждается эго-структурой, появляется вот эта отдельная независимая сущность в сознании, вот тогда происходит то, что мы называем повреждением сознания, или возникает вот это ложное переживание отделенности. Есть очень много разных историй о том, как это произошло. Начиная от различных мифов о грехопадении, заканчивая разными историями, почему сознание отправило себя в собственное содержание, что оно там забыло. Мы можем потом коснуться этой темы, когда будем разбирать вопрос сознания. Сегодня же наша тема не в этом. Я бы хотел поговорить о том, как мы понимаем душу, что такое душа. Этимологически вот эта душа – это как погружение в тишину, погружение в какой-то покой. Но сама тема души, она связана как раз с исцелением сознания от этого повреждения. Согласно нашему видению, в каждом индивидуальном сознании находится вот такая частичка исцеленного сознания. То есть сознание неоднородно, а есть поврежденное сознание, и есть частичка обязательно полностью здорового, исцеленного сознания. Об этом говорят, что Дух вдохнул душу в каждое существо, в каждое индивидуальное сознание. И вот это семя, это зерно исцеления, оно как бы зреет в каждом сознании, оно находится в каждом сознании и ждет своего часа для прорастания. Об этом Иисус говорил как о зерне горчичном, которое сначала очень маленькое, а потом вырастает в огромное дерево, и это дерево дает приют различным существам. Так вот, душа – это, по сути, вот это зерно горчичное, которое присутствует в каждом сознании и представляет собой исцеленную часть. То есть, понимаете, какая красивая штука, что в каждом сознании находится, по сути, залог его исцеления. Поэтому вот у нас есть целостное такое учение о душе, учение, оно называется учение перехода. Сейчас объясню, почему такое название. Оно говорит о том, что если мы будем практиковать только одно, мы будем практиковать переход и внимание к этой исцеленной части, то эта исцеленная часть начнет расти,
И рано или поздно она захватит все наше сознание, и наше сознание будет исцелено. Так вот, душа – это то, что помещено уже в каждое сознание. Просто оно иногда не осознается. Поэтому, как говорят, есть люди там большой души, есть люди, которые душевные, теплые, есть люди сострадательные, есть люди... И это, по сути, всегда говорят о том, что у них эта душа начала забирать пространство у поврежденного сознания. И это та часть, которая никогда не была и не будет повреждена эго-структурой. То есть учение перехода – это переход от функционирования с одной части сознания поврежденной к другой части исцеленной. Я вот думаю, что когда говорят в буддизме о бодхичитте, говорят именно об этой исцеленной части сознания. Потому что бодхи – это пробуждение, чита – это сознание, и бодхичитта – это пробужденное сознание. И у них есть вот это понятие взращивания бодхичитты через практику любви, сострадания ко всем живым существам. И это, надо заметить, такая традиция Махаяны, более поздняя традиция буддизма. Она открыла, что существует эта исцеленная часть сознания. И тоже начала практиковать, по сути, взращивание ее. Она очень отличается от поврежденной части. Она совсем другими качествами обладает. И вы знаете, наверное, на своих примерах, когда говорят «сделай что-то от души». Что это означает? Или как бы душа поступила в том или ином случае. Если вы обращаетесь к душе, вы всегда слышите совершенно другой посыл, нежели дает нам сознание, поврежденное эгоизмом. Оно говорит о прощении, оно говорит о снисхождении, оно говорит о любви и о том, что все люди братья, о том, что пожелай ближнему того, что желаешь себе, и так далее, и так далее. И, по сути, это учение, и оно очень такое христианское, православное учение о душе, о добродетели, о добротолюбии. И оно очень совпадает с тем, что практикуют буддисты под видом бодхичитты. Еще сильной практикой взращивания вот этого сектора является прощение. Эта практика прежде всего направлена на тот сектор, который все еще конкурирует, он все еще агрессивен, он все еще конфликтен, и он прощается. То есть понимаете, какой легкий переход к исцеленной части. Мы просто из одной части сознания прощаем другую часть сознания, которая повреждена эго-структурой. И тем самым мы ее исцеляем. Мы ее исцеляем через прощение, потому что эго несовместимо с прощением и любовью. То есть, что же такое практика души? Практика души – это обнаружить в себе это пространство любви, приятия, добродетели, доброты. И начинать практиковать ее каждый миг, когда вы вспомните. Вы настраиваетесь на этот луч света в темном царстве и даете ему энергию внимания, вот этой любви, приятия. И на эту часть вы возлагаете надежды на исцеление. Ваше сознание однажды станет полностью таким же, как красиво и сострадательна ваша душа. Еще, как я сказал, очень хороший метод – это когда вы заметили агрессию, когда вы заметили вот это вот все качества, связанные с эго-структурой, вы начинаете прощать ту часть сознания,
из которой происходят эти реакции. То есть вы так и говорите: я прощаю себя за эти эгоистические проявления. Тем самым вы автоматически перемещаетесь к той части, которая способна к этому прощению, которая способна к приятию. И тем самым вы эту часть и поощряете, и внимание туда направляете, и живете из нее. То есть вот такая нехитрая практика очень эффективно вот расширяет этот сектор души. Душа связана с духом. То есть дух – это такое же понятие, как душа, но если душа индивидуальна и находится в каждом индивидуальном сознании, и, по сути, позволяет пробудиться этому индивидуальному сознанию от сна о себе, от эгоизма, то дух – это надиндивидуальный аспект, который как бы покровительствует всем душам, который как бы направляет их и который, по сути, оберегает их. То есть это такой надиндивидуальный аспект всех индивидуальных душ. И они с ним находятся в глубокой связи. Вот учение о душе, оно является, наверное, самым простым в контексте понимания. То есть все, что нужно вам знать, это там 5 аспектов. Сознание, поврежденное эго-структурой, сознание, свободное от эго-структуры, это и есть душа. Потом это встреча души и духа, это то же самое, что встреча сознания со своей природой. И дальше встреча с Богом. Вот эта встреча с Богом есть предельный опыт богоявления или плода во всех истинно недвойственных учениях. Поэтому мы имеем здесь всего 4 таких пункта. Поврежденное сознание, исцеленное сознание, которое является душой, дух и Бог. И вот когда происходит встреча души и духа, вы имеете встречу сознания с собственной природой. Здесь дух есть воплощение всех высших аспектов, всех надиндивидуальных аспектов, всех добродетелей и, по сути, всегда един с Богом. И вот дух как бы отводит душу к Богу, как бы вот происходит это таинство богоявления, где душа соединяется с Богом. Вы знаете, вот даже в индийских традициях есть очень такие емкие выражения, которые называются махавьяки. И вот одни из глубоких, недвойственных таких фраз звучит как «Атман есть Брахман», что и говорит «Атма есть Брахма». То есть атма – это душа. И вот это соединение атмана с брахманом – это соединение души и Бога. Поэтому вот это учение о душе, оно очень простое, очень глубокое, очень чувственное, и оно очень эффективное. В нем очень мало концепций, в нем очень много проживания. И когда, например, в буддизме пришел этот поворот колеса Дхармы, и Хинаяну сменила Махаяна, появилось вот это учение о Бодхичитте, учение о душе, учение об освобождении через взращивание Бодхичитты, добродетелей. И это учение, как говорили мистики, способно освободить вас за одну жизнь. То есть за одну жизнь вы можете завершить весь этот цикл учения, если будете практиковать Бодхичитту. Это уже учение Махаяны, то есть большой колесницы. И у нас это учение звучит как учение о душе. Спасибо вам. Я думаю, вам очень понравилась сегодняшняя беседа. Она
действительно затронула те аспекты духовности, которые без души просто невозможны. Спасибо вам и минутку присутствия.